Дивиться, що з курсом робиться. От поставте себе на місці людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічного ґрунтового. Курс не має бути вище 10. Основне обіцяння, яке касалось достатньо великого количества ізбирателів, яке, к сожалению, президентом не виповнено. Это обещание решить проблему э, заемщиков валютных кредитов. То есть тех, кто в свое время в 2007, 2008, 2009 оформлял кредиты в иностранной валюте. К сожалению, у нас государство безответственно отнеслось к этим людям. С одной стороны, оно их в свое время не защитило. И сейчас оно не решает ихнюю проблему, хотя доллар увеличился в несколько раз. И вот это обещание, которое давал президент, оно так и осталось обещанием. И, к сожалению, это способствует увеличению градуса напряженности в обществе. Очень сильно способствует. Конечно. Объективные предпосылки – это прежде всего очень сильное сопротивление банковского лобби, которое вполне устраивает нынешняя ситуация, которая устраивает ситуация фактически отъема имущества, отъема жилья у Заемщиков валютных кредитов, банкиры между собой, не на камеру, говорят, что э, таким образом они э, подкармливают свой средний управленческий персонал, давая ему возможность подзаработать. Знаете, как в анекдоте, дали пистолет и крутись как хочешь. Вот это вот объективные чины. Э, Субъективное, ну, наверное, если президент проявил бы соответствующую волю и желание, то этот вопрос все-таки был бы решен, несмотря на сопротивление банковских олигархов. Но, к сожалению, мы не видим такого проявления. Сегодня мы наблюдаем банковские Помпеи. Вот есть такое понятие гибель Помпеи, мы сегодня наблюдаем гибель банковской системы. Та система, которая основана на исключительно обслуживании олигархов, а не на обслуживании экономики, не на обслуживании потребителя, она вынуждена будет погибнуть. В той или иной степени ее уже не спасти. Мы в свое время прошли путь, перепрыгнув одну ступеньку, которую проходило все мировое банковское сообщество. Ступеньку кооперативных банков. У нас тоже в законодательстве есть такое понятие. Кооперативные банки ⁇ это банки, которые создаются на основе взаимодействия малого и среднего бизнеса и акционерами там нету одного двух трех акционеров там 300 500 человек акционеров это как раз люди которые создавали этот банк то есть это люди создают для своего бизнеса это люди контролируют свой бизнес и вот эти за этими банками будущее потому что система кооперативных банков в свое время в европе она и выросла в нынешнее банковское сообщество мы сейчас находимся в 16 веке мы находимся где-то среди ростовщиков, среди менял. Мы еще не дошли до нормальной банковской системы. Нам предстоит вот эту вот систему ростовщиков и менял разрушить, трансформировать в нормальную, действующую, цивилизованную банковскую систему. Эволюционно эта система не поменяется. Если ее не менять, она, в принципе, самопоедающая и она не будет сама меняться, то есть ее необходимо менять и менять, трансформировать ее, ну, скажем так, достаточно оперативно, потому что эта система практически губит экономику страны, которая могла бы по, своим, по своему потенциалу быть одной из самых высокоразвитых стран Европы. Она ее губит, поэтому менять надо сейчас, если не сказать вчера.